in his heart it's the children he has given a special <coughs> foundation for the children during this day on his birthday he went to schools in person and spent time with the children that is something that he loves that is at the center of his heart <coughs> И когда уже после апартеида, он обязательно, на свой день рождения он создал фонд имени Нельсона Манделы. Это благотворительный фонд. Одно из направлений, основных направлений деятельности этого фонда является помощь детям. И он в этот день всегда ездил по школам, встречался с детьми, потому что дети имели особую особое место в его сердце. У нас есть такая поговорка в Южной Африке, что почему, кроме всего прочего, почему мы должны хорошо относиться к детям. Потому что мы не знаем, кто из, этих детей в будущем будет следующим Дельсоном Манделой. Я не хочу вас задерживать больше своими речами, потому что сегодня не день для речей. Я считаю, что мы должны закачать рукава и сделать Uh lastly, <laughs> uh, <coughs> what i would like to see next time, uh, it's, this is what we do in south africa. we would have come wearing our overalls, with paint, wallpaper, we would turn this place upside down, paint it, make it nice, paint everywhere, and do everything. others must work in the garden. That is what is happening in South Africa. Even our ministers, including our president, will be in their overalls today for 67 minutes doing some gardening, doing some painting, and all that. And if I can see that happening here in Ukraine, I will be happy. <speaking in foreign language> И начнем нашу встречу с короткой речи, а потом возьмемся, возьмем, принесем сюда обои, клей обойный, краски, поклеим здесь, наведем порядок, стены сделаем новыми. Кто-то будет с тяпкой, с граблями, с лопатой в саду работать, деревья посадить. И я думаю, что это будет самое правильное. Так точно так же проходят дни сейчас вот, вот в Южной Африке. Начиная от самого высокого министра и всех так сказать, ну, работников официальных учебных, государственных учреждений, все выходят в этот день и работают 67 минут на благо страны. I've got some posters as a present for the children. Each child will get one, so that in their rooms or wherever they can put this up, а свои постеры, тут всем хватит, yeah. вы сможете повесить их у себя в комнате это как визитная карточка Южноафриканской республики. And then I've got about three balls. Of course, our adults will have to pump them in. И у нас еще есть три мяча таких. Это очень как как символ чемпионата мира по футболу в Южной Африке. play with them. Я думаю, ваши старшие друзья помогут накачать эти мячи и будете играть в футбол как будущие чемпионы мира. Thank you. Спасибо.